воздушит на подаче. Подача. Обратка. С обратки пробегают толпы пузырей. Ап. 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 Поменял форсунки. Какие-то периодичные молоточки появляются. Вот он сейчас стучит. Заводится полтычка вообще идеально. Вот за час работы на листочке на белом накидала сажи немного. Не газовал, только на холостых. Выхлоп глаза режет и душит, вообще какой-то ядовитый. И работает вот то идеально вообще, что такие проступки какие-то, не пойму, в форсунках или где. Обратки в форсунок практически нет, так слезинки только капают, наносятся. Холостые где-то 800 оборотов. А с подачи он воздушит, видно даже. Сейчас на ту сторону перейду. И по обратке пробегают толпы пузырей. Сейчас заглушу, может будет слышен звук ИВМ клапана, как он запирает. Так было 2 раза.